Ассаляму алейкум, здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня у нас очередной урок по Корану. Сегодня мы с вами продолжим изучать суру Аль-Кахф. И сегодня пройдем 19 и 20 аяты этой великой суры, иншаллах. Как всегда, каждый из этих аятов сейчас прочитаю, буду пояснять, какие правила содержатся в этих аятах. Потом эти же аяты по 3 раза прочитаю и в самом конце 1 раз эти аяты прочитаю, иншаллах. Прежде чем приступить к уроку, хотел бы, как всегда, попросить всех вас поставить лайк к этому видео. Заранее всем спасибо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Аят начинается на букву вау. Букву вау надо произносить правильно, то есть мягко. Не ва, а ва. Ва. Фатху над буквой вау не тянем и тут же идем дальше. وكذلك. Далее следует буква каф, она мягкая с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, то есть ка. Далее следует буква дал, она межзубная. Ее надо правильно произносить. Фатху тянем в 2 шота за счет подсказки прямой палочки. Это мат-таби'и. Получается кадha. Еще раз повторюсь, это фатху тянем в 2 шота. Это мат-таби'и. Кадали. Далее следует буква лям с касрой. Кадали. Далее следует буква каф мягкая с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, как вот в этом случае. Здесь фатху не тянем и идем дальше. Кадалика ба'аth. Далее следует буква ба с фатхой. Ба. Далее следует буква айн, гортанная с фатхой. Здесь фатху надо произносить как гортанный звук а. Получается ба-а.
Баа. Далее стоит буква Th, она межзубная, ее надо правильно произносить с сукуном, получается. Получается Бааth. Бааth. Далее стоит буква Нун с фатхой. Фатху тянем в два шота за счет подсказки прямой палочки. Это мат-таби'и. Ба'аthна. Далее стоит буква Ха, она мягкая на выдох произносится с даммой. Ба'аthнаху. Далее стоит буква Мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой Мим уже говорит о том, что букву Мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква Лям. Это изхар шафауия. Получается Ба'аthнахум лиятасаалу. Далее стоит буква Лям с касрой. Ли. Далее стоит буква Я с фатхой. Лия. Далее стоит буква Та мягкая с фатхой. Лията. Лията. Далее стоит буква Син с фатхой. И здесь фатху обязательно надо тянуть в 4 шота или 4 раза. Здесь лиятасаалу это одно слово. В одном слове, как мы видим, после алифа без огласовок стоит хамза. Это мад муттасиль. Поэтому вот волнистый знак это не огласовка. Волнистый знак здесь говорит о том, что фатху над буквой син надо тянуть дольше обычного. Обычно, если мы тянем в 2 шота, тут надо тянуть обязательно в 4 шота. Это мад муттасиль, еще раз повторюсь. Лиятасаалу. Далее стоит хамза. Там, где видим хамзу, надо произносить только огласовку. В данном случае фатху произносим как мягкий звук А. Лиятасаалу. Далее стоит буква Лям с даммой. Дамма приобретает оттенок Ю. И эту же дамму тянем в 2 шота за счет буквы Вау без огласовок. Это мат-таби'и. И здесь на букву Алиф не обращаем внимания. Вот этот значок говорит о том, что буква Алиф, она нужна только для правописания. Здесь дамму, еще раз повторюсь, тянем в 2 шота за счет буквы Вау без огласовок. Это мат-таби'и. И получается лиятасаалу. Как я уже сказал, дамма приобретает оттенок Ю. Лиятасаалу. Не надо читать лиятасаалу. Не лу, а лю. Лиятасаалу байнахум. Далее стоит буква Ба с фатхой. Ба. Далее стоит буква Я с сукуном. Бай. Далее стоит буква Нун с фатхой. Байна. Далее стоит буква Ха. Она мягкая на выдохе произносится с даммой. Байнаху. Далее стоит буква Мим. Вне зависимости от того, хоть вы здесь остановитесь и сделаете паузу, или не остановитесь, букву Мим надо произносить четко. В любом случае будет изхар шафауия. То есть, если вы решили остановиться, читаете байнахум. Решили продолжить, все равно читаете байнахум, кола коилум и так далее. Но лучше останавливаться. Теперь далее стоит буква Каф, она твердая с фатхой. Фатха приобретает оттенок О. Эту же фатху тянем в 2 шота за счет алифа без огласовок. Это мат-таби'и. Получается Ка. Далее стоит буква Лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок Я. Кола. Эту же фатху не тянем. Кола. Далее стоит буква Каф с фатхой. Опять же, фатха приобретает оттенок О. И эту фатху тянем в 4 шота или 4 раза. Коилун это одно слово. И как мы видим, в одном слове после алифа без огласовок стоит хамза. Значит, это мад муттасиль, как вот в этом случае. Поэтому волнистый знак, опять же, говорит о том, что эту фатху над буквой Каф надо тянуть дольше обычного. Обычно, если мы тянем в 2 шота, тут тянем 4 раза или в 4 шота. Получается Коилум минхум. Теперь здесь хамза. Там, где видим хамзу, произносим огласовку. В данном случае касру произносим как мягкий звук И. Ко-и. Далее стоит буква Лям с танвином дамма. То есть, по идее, коилун. Коилун должно быть. Но так как после танвина стоит буква Мим, здесь звук Н в танвине превращается в букву Мим, за счет чего буква Мим удваивается, и ее, то есть букву Мим, надо произносить удерживая. Это идгам с гунной. Соответственно, здесь будет Коилум
минхум. Теперь после удвоенной буквы мим стоит буква нун с сукуном. Наличие сукуна над буквой нун уже говорит о том, что букву нун надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква ха, это изхар. Получается минхум. Далее стоит буква ха, она мягкая на выдохе, произносится с даммой. Минху. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква каф. Это изхар шафауя. Получается قائلٌ منهم كم. Далее стоит буква каф, она мягкая с фатхой. Фатха приобретает легкий оттенок я, то есть ка. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква лям, это изхар шафауя. Получается кам лабистум. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, то есть ля. Далее стоит буква ба с касрой, лаби. Далее стоит буква са, она межзубная, ее надо правильно произносить с сукуном. Получается лабис. Далее стоит буква та с даммой, лабисту. Далее стоит буква мим с сукуном. Опять же, здесь, как вот в этом случае, вне зависимости от того, хоть вы остановитесь, дорогие друзья, и сделаете паузу, или не остановитесь, букву мим надо в любом случае произносить четко. Это изхар шафауя. То есть лабистум, если вы остановились. Если решили не останавливаться, а продолжить, лабистум, колу и так далее. Это изхар шафауя, так как после буквы мим с сукуном стоит буква каф. Теперь лучше останавливаться. Далее стоит буква каф с фатхой. Фатха приобретает оттенок о. Эту же фатху тянем в два шота за счет алифа без огласовок. Это мат-таби'и. Ка. Далее стоит буква лям с даммой. Здесь дамма приобретает оттенок ю, так как буква лям она мягкая. То есть калу. Не колу, не лу, а лю. Эту же дамму тянем в два шота за счет буквы вау без огласовок. Это мат-таби'и. На букву алиф не обращаем внимания в плане произношения. Буква алиф здесь, как вот в этом случае, она нужна только для правописания. Поэтому здесь фатху тянем в два шота, здесь дамму тянем в два шота. В обоих случаях мат-таби'и. На букву алиф не обращаем внимания и идем дальше. قالوا لبثنا. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, то есть ля. Далее стоит буква ба с касрой, лаби. Далее стоит буква са, она межзубная, ее надо правильно произносить с сукуном, получается лабиф. Далее стоит буква нун с фатхой. Фатху тянем в два шота за счет алифа без огласовок, это мат-таби'и. Лабифна. Далее стоит буква я с фатхой, я. Далее стоит буква вау, она мягкая с сукуном, получается яу. Далее стоит буква мим с танвином фатха. И как мы видим, края танвина ровные, это уже говорит о том, что танвин надо произносить четко. Смотрим на следующую букву, это буква алиф с хамзой, это изхар. Поэтому здесь танвин произносим четко, то есть как есть. Яуман ау. Не надо удерживать. Некоторые понимают, четко произносить, когда я говорю, некоторые думают, что яуман ау. Надо вот так читать. Это ошибка. Не надо удерживать. Надо читать как есть. То есть ан произнесли и тут же идем дальше. Яуман ау. Далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква вау, она мягкая. Ее надо правильно произносить. То есть ау. Не ав, а ау. Далее стоит буква ба с фатхой, ба. Далее стоит буква айн, гортанная с сукуном, получается ба. Далее стоит буква дод, она твердая с фатхой, фатха приобретает оттенок о. И эту же фатху не тянем и идем дальше. Ау ба'до. Далее буква я с фатхой, я. Далее стоит буква вау с сукуном. И здесь, дорогие друзья, букву вау произносим правильно, мягко, яу. И здесь, если вы решили остановиться, тогда у буквы мим исчезнет танвин касра, то есть ин, появится сукун. И в таком случае, так как, если вы решили остановиться, яум оказалось последним словом здесь,
И так как здесь предпоследняя буква этого слова является буква вау с сукуном, здесь будет мадлин, и в таком случае, если вы решили остановиться, букву вау надо удерживать до 4 раз, то есть ау ба'до яум. Неправильно будет, если вы решили остановиться и читать ау ба'до яум. Неправильно. Надо читать ау ба'до яум. Но, если вы решили не останавливаться здесь, а продолжить, тогда букву вау произносите как есть, то есть не надо удерживать. Здесь танвин касру надо произносить скрыто, удерживая через нос, так как следующая буква каф, будет ихфа. То есть, если вы решили, не останавливая, продолжить, тогда читайте вот так. Ау ба'до яумин калу раббукум и так далее. Но лучше останавливаться. Далее стоит буква каф, она твердая с фатхой. Фатха приобретает оттенок О. Эту же фатху тянем в 2 счета за счет алифа без огласовок. Это маттаби'i, то есть ко. Далее стоит буква лям с даммой. Дамма приобретает оттенок Ю. Эту же дамму тянем в 2 счета за счет буквы вау без огласовок. Это маттаби'i. И на букву алиф не обращаем внимания в плане произношения, так как значок говорит о том, что буква алиф она нужна только для правописания. Получается قالوا. И тут маттаби'i, и тут маттаби'i. قالوا ربكم. Далее стоит буква ра с фатхой. Букву ра произносим твердо, так как у нее огласовка фатха. Фатха приобретает оттенок О, то есть ра. Далее стоит буква ба, она удваивается с даммой. Роббу. Далее стоит буква каф, мягкая с даммой. Роббуку. Далее стоит буква мим и с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква алиф с хамзой. Это изхар шафауия. Получается Раббукум а'ляму. Далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук А. Далее стоит буква айн. Она гортанная с сукуном. Получается а'. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, то есть а'ля. Не а'алла, а а'ля. Далее стоит буква мим с даммой. Здесь дамму не тянем и идем дальше. А'ляму бима. А'ляму бима. Далее стоит буква ба с касрой. Би. Далее стоит буква мим с фатхой. Фатху тянем в 2 счета за счет алифа без огласовки. Это маттаби'i, то есть бима. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, то есть ля. Далее стоит буква ба с касрой. Лаби. Далее стоит буква са, она межзубная, ее надо правильно произносить. Лабиф. Далее стоит буква та с даммой. Лабифту. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква фа. Это изхар шафауия. Получается лабифтум. Далее идем. Фаба'афу. Здесь буква фа с фатхой. Здесь фатху не тянем за счет алифа без огласовки. Вот этот значок говорит о том, что здесь когда переходим к следующему слову, здесь на самом деле 2 слова. Фа это отдельная частица, и здесь это слово отдельное стоит. И вот когда здесь фатху произносим над буквой фа, тут же переходим к следующему слову. Поэтому в таких случаях здесь фатху не надо произносить. Другой признак того, что здесь фатху не надо произносить, после буквы алифа буква ба стоит с сукуном. Здесь, если бы был не сукун, а была бы фатха или касра или дамма, тогда тянули бы. А в этом случае не тянем фатху. Фаба'афу. Здесь надо читать. Еще раз говорю. При переходе минуем алиф. Алиф не надо произносить, сверху подсказка есть. Далее, теперь буква ба с сукуном. Это правило калкала. То есть в данном случае букву ба не надо оглушать, а букву ба надо подчеркивать. Для того, чтобы подчеркнуть букву ба, как только букву ба произносим, губы сразу же открываем. Получается фаба. Фаба'афу. Далее стоит буква айн, гортанная с фатхой. Фатху произносим как гортанный звук а. Фаба'a. Далее стоит буква са. Она межзубная, ее надо правильно произносить. И теперь дамму, дорогие друзья, мы имеем право тянуть либо 2 раза,
Здесь даму надо тянуть за счет буквы вау без огласок. На букву алиф не обращаем внимания. Буква алиф, она нужна для правописания. И тут, еще раз повторюсь, либо даму над буквой «та» мы имеем право либо тянуть в 2 счета и читать «фаба'ату ахадакум», или же тянуть 6 раз и читать «фаба'ату ахадакум». И так правильно. Это мад мунфасиль. Вот волнистый знак, опять же, говорит о том, что даму мы имеем право тянуть либо 2 раза, либо больше 2 раз. Это мад мунфасиль. Еще раз повторюсь, так как это слово заканчивается на букву вау без огласок, а следующее слово начинается на букву алиф с хамзой, это мад мунфасиль. Теперь далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква ха. Ха, гортанная с фатхой, получается аха, аха. Далее стоит буква даль с фатхой, ахада. Далее стоит буква каф мягкая с даммой, ахадаку. Далее стоит буква мим. И теперь здесь, обратите внимание, здесь должен быть сукун над буквой мим. Сукун не стоит. Я до этого во многих местах говорил, что наличие сукуна над буквой мим, вот здесь или вот здесь, наличие сукуна над буквой мим, я говорил, уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. А тут, как мы видим, сукуна нет. И это говорит о том, что здесь, в данном случае, букву мим не надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква ба. Это ихфа шафауя. Соответственно, тут неправильно будет читать ахадакум биварикикум. Здесь надо букву мим произносить скрыто, удерживая через нос. То есть вот так. Ахадакум биварикикум. Далее стоит буква ба с касрой, би. Далее стоит буква ва, она мягкая, ее надо правильно произносить, то есть би-ва. Не би-ва, а би-ва. Далее стоит буква ра с касрой. Учитывая то, что у буквы ра огласовка касра, букву ра произносим мягко, то есть би-вари. Би-вари. Далее стоит буква каф твердая с касрой, би-вари-ки. Далее стоит буква каф с даммой, би-вари-ки-ку. Далее стоит буква мим с сукуном. И здесь уже наличие сукуна над буквой мим говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква ха. Это изхар шафауия. Получается ахадакум биварикикум хавихи. Далее стоит буква ха. Она мягкая на выдохе произносится. Фатху над буквой ха тянем в 2 счета за счет подсказки прямой палочки. Это маттаби'i. Ха. Далее стоит буква даль. Она межзубная, ее надо правильно произносить. Касру под буквой даль не тянем. Хави. Далее стоит буква ха. Она мягкая на выдохе произносится. И теперь касру, дорогие друзья. Во-первых, касру тянем вот за счет подсказки вот этого значка. Теперь над этим значком стоит волнистый знак. Волнистый знак говорит о том, что касру мы имеем право в данном случае тянуть как в 2 счета и читать «Хавихи иляль мадинати». Или же тянуть дольше обычного, то есть дольше 2 раз. Здесь мы имеем право тянуть 6 раз. Или, получается, 6 раз, да, мы имеем право тянуть и читать «Хавихи иляль мадинати». Это мад мунфасиль. Почему? Потому что здесь вот этот значок говорит о том, что здесь подразумевается, что в этом слове есть буква «я», за счет чего мы касру должны тянуть. То есть это слово заканчивается, подразумевается, что он на букву «я» без огласовок, а следующее слово, слово «иля», начинается на букву «алиф» с хамзой, поэтому здесь мад мунфасиль. Еще раз повторюсь, касру под буквой ха в данном случае вы имеете право тянуть либо в 2 счета, либо в 6 счетов и читать «Хавихи иляль мадинати» или «Хавихи иляль мадинати». И так правильно, выбор за вами. Далее стоит буква алиф с хамзой и касрой. Касру произносим как мягкий звук «и». Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок «я», то есть «иля». Теперь, если бы мы здесь не перешли бы к следующему слову, фатху над буквой лям надо было бы тянуть в 2 счета за счет алифа максуры. И надо было бы читать «иля». Но, так как мы переходим к следующему слову, фатху над буквой лям уже не тянем. Не тянем, соответственно, тут мадда таби'i не будет. Здесь надо читать
Иляль мадинати. Иляль мадинати. Теперь при переходе минуем алиф. Алиф не надо произносить, сверху подсказка есть. Здесь буква лям произносится. Букву лям произносим, так как над буквой лям стоит сукун. И это говорит о том, что следующая буква, в данном случае буква мим, она лунная буква. Теперь, когда букву лям с сукуном произносим, язык тут же не надо убирать, чтобы не было иляля мадинати. Не иляля, надо читать иляль мадинати. Далее стоит буква мим с фатхой, ма. Далее стоит буква даль с касрой. Касру тянем в два шота за счет буквы я, без огласовки, это мат-таби'и. Иляль мади. Далее стоит буква нун с фатхой. Иляль мадина. Далее стоит буква та марбута с касрой. Тут касру не тянем и идем дальше. Иляль мадинати фальянзур. Далее стоит буква фа с фатхой. Фа. Далее стоит буква лям с сукуном. Здесь букву лям надо произносить мягко. Фаль. И тут же, когда букву лям с сукуном произносим, и тут же не надо язык убирать, чтобы не было фаля янзур. Не фаля, а фаль янзур. Далее стоит буква я с фатхой, фаль я. Далее стоит буква нун, здесь должен быть сукун, но сукун убрали, тем самым дают подсказку, что букву нун не надо произносить четко. Смотрим на следующую букву, это буква в, это ихфа. То есть в данном случае букву нун надо произносить скрыто, удерживая через нос, то есть вот так. Фальянзур. Далее стоит буква в, твердая с даммой. Фальянзу. И далее стоит буква ра с сукуном. Учитывая то, что буква ра с сукуном, а перед ней, перед буквой ра стоит дамма, букву ра произносим твердо. Фальянзур айюха. Далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква я, она удваивается с даммой, получается айю. Далее стоит буква ха, она мягкая на выдохе произносится. И фатху в данном случае мы имеем право либо тянуть в два шота и читать айюха азка, либо тянуть 6 раз и читать айюха азка. И так правильно, выбор за вами, дорогие друзья. Здесь тоже мад мунфасил, так как слово айюха заканчивается на алиф без огласовок, а следующее слово азка начинается на алиф с хамзой, и это мад мунфасил. Теперь далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква за, она обычная, не межзубная, с сукуном, получается аз. Аз. Далее стоит буква каф, она мягкая с фатхой. Фатха приобретает оттенок я. И эту же фатху тянем в два шота за счет подсказки, за счет алифа максуры и за счет прямой палочки. Это мат-таби'и. И получается азка. Далее стоит буква та, она твердая с фатхой. Фатха приобретает оттенок о, то есть та. Далее стоит буква айн, она гортанная с фатхой. Фатху произносим как гортанный звук а. И эту же фатху тянем в два шота за счет алифа без огласовки, это мат-таби'и. Получается та'a. Далее стоит буква мим с танвином фатха. То есть, по идее, здесь та'аман должно быть. Но края танвина, как мы видим, неровные. Это говорит о том, что танвин в данном случае не надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква фа. Это ихфа. То есть, в данном случае танвин надо произносить скрыто, удерживая через нос. То есть, вот так. Та'аман фальятикум. Далее стоит буква фа с фатхой. Фа. Далее стоит буква лям с сукуном. Букву лям произносим мягко. И когда букву лям с сукуном произносим, язык тут же не надо убирать, чтобы не было фаляятикум. Не фаля, а надо читать фаль. Фальятикум. Далее стоит буква я с фатхой. Фалья. Далее стоит буква алиф с хамзой и с сукуном. И здесь, когда сукун произносим, появляется звук, похожий, как будто человек икает. Фальятикум. Далее стоит буква та с касрой. Фальяти. Далее стоит буква каф с даммой. Фальятику. Далее стоит буква мим. Здесь должен быть сукун, но сукун убрали. Тем самым дают подсказку, что букву мим не надо произносить четко.
То есть здесь не может быть фальятикум биризким. Смотрим на следующую букву. Это буква ба, как вот в этом случае. Это ихфа шафауия. То есть букву мим в данном случае произносим скрыто, удерживая через нос. То есть вот так. Фальятикум биризким минху. Далее стоит буква ба с касрой, би. Далее стоит буква ра с касрой. Учитывая то, что у буквы ра голосовка касра, букву ра произносим мягко. То есть бири. Не бири, не ри, а ри. Ри. Бири. Далее стоит буква за, она обычная, не межзубная, с сукуном. Получается бириз. Бириз. Далее стоит буква каф, она твердая, с танвином касра. То есть, по идее, здесь биризкин должно быть. Но края танвина неровные. Это уже говорит о том, что здесь танвин не надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква мим. В данном случае это идгам с гунной. То есть звук н превращается в букву мим, за счет чего буква мим удваивается, и букву мим надо произносить удерживая. Это идгам с гунной. Получается биризким минху. Далее после удвоенной буквы мим стоит буква нун с сукуном. Наличие сукуна над буквой нун уже говорит о том, что букву нун надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква ха, это изхар. Получается биризким минху. Далее стоит буква ха, она мягкая, на выдохе произносится. Здесь дамму не тянем и идем дальше. Биризким минху валь яталаттаф. Далее стоит буква вау. Ее надо правильно произносить, то есть мягко. Ва. Фатху не тянем и идем дальше. Валь яталаттаф. Теперь далее буква лам с сукуном. Букву лам произносим мягко, и язык тут же не надо убирать, чтобы не было валя яталаттаф. Не валя, а валь. Валь яталаттаф. Далее стоит буква я с фатхой. Валь я. Далее стоит буква та мягкая с фатхой. Валь ята. Далее стоит буква лам с фатхой. Фатха приобретает оттенок я. Валь яталя. Далее стоит буква та, она твердая с фатхой. Фатха приобретает оттенок о. Буква та удваивается. Получается валь яталятта. Валь яталятта. Далее стоит буква фа с сукуном. Валь яталаттаф. Далее стоит буква вау с фатхой. Букву вау произносим правильно, то есть мягко. Фатху не тянем. Ва. Не ва, а ва. Валя. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я. Эту же фатху тянем в два шота за счет алифа без огласовок. Это маттаби'и. Валя. Не ла, а ля. Валя. Далее стоит буква я с даммой, ю. Далее стоит буква шин с сукуном, юш. Далее стоит буква айн, гортанная с касра, и касру произносим как гортанный звук и. Юш и. Далее стоит буква ра с фатхой, букву ра произносим твердо, фатха приобретает оттенок о. Юш и ра. Далее стоит буква нун, она удваивается, и ее надо произносить удерживая, фатху не тянем. ولا يشعرن بكم. Далее стоит буква ба с касрой, би. Далее стоит буква каф мягкая с даммой, бику. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква алиф с хамзой. Это изхар шафауия. Получается бикум ахада. Далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква ха, гортанная с фатхой. Аха. Аха. И здесь ахадан, по идее, дорогие друзья. Но когда остановимся, одна фатха исчезнет. Другая фатха останется. И эту фатху, которая остается, мы должны тянуть в два шота за счет алифа без огласовок. Это маттаби'и. То есть, если вы решили остановиться, надо читать бикум ахада. Вот так. Но если вы решили не останавливаться, а продолжить, тогда танвин произносите четко, так как края танвина ровные, и так как после танвина стоит буква алиф с хамзой, это изхар шафауия.
Поэтому, если вы решили продолжить, надо читать «Валя юш'иранна бикум ахадан иннахум и ядхару» и так далее. Но лучше останавливаться. Теперь 20-й аят. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. Аят начинается на букву алиф с хамзой и касрой. Касру произносим как мягкий звук и. Далее стоит буква нун, она удваивается, и ее надо произносить удерживая. То есть инна, фатху не тянем. Инна. Далее стоит буква ха, она мягкая, на выдох произносится. Иннаху. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква алиф с хамзой. Это изхар шафауя. Получается иннахум. И. Теперь далее стоит буква алиф с хамзой и касрой. Касру произносим как мягкий звук и. Далее стоит буква нун. Здесь должен быть сукун, но сукун убрали. Тем самым дают подсказку, что букву нун не надо произносить четко. То есть здесь не может быть ин ядхару. Смотрим на следующую букву. Это буква я. Это идгам с гунной. То есть в данном случае буква нун превращается в букву я, за счет чего буква я удваивается, и букву я надо произносить удерживая. То есть и ядхару. И ядхару. Теперь далее буква я с фатхой я. Далее стоит буква в, она твердая с сукуном. Получается яв. Яв. Далее стоит буква ха, она мягкая, на выдохе произносится с фатхой. Явха. Далее стоит буква ра с даммой. Буква ра произносится твердо, так как у нее огласовка дамма. Здесь дамму тянем в два счета за счет буквы вау без огласовки, это мат-таби'и. На алиф не обращаем внимания. Буква алиф, она нужна только для правописания. Вот этот значок говорит о том, что буква алиф на произношение не влияет. Она, то есть буква алиф, нужна только для правописания. Получается явхару. Еще раз повторюсь, здесь дамму тянем в два счета за счет буквы вау без огласовки, это мат-таби'и. Далее стоит буква айн, она гортанная с фатхой. Фатху произносим как гортанный звук а. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я, то есть аля. Не алла, а аля. Далее стоит буква я с сукуном, алай. Далее стоит буква каф мягкая с даммой, алайку. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква я. Это изхар шафауя. Получается алейкум ярджумукум. Далее стоит буква я с фатхой я. Далее стоит буква ра с сукуном. Учитывая то, что буква ра с сукуном, а перед ней фатха, букву ра произносим твердо, то есть яр. Яру. Далее стоит буква джим с даммой. Ярджу. Далее стоит буква мим с даммой. Дамму тянем в два счета за счет буквы вау без огласовки, это мат-таби'и. Ярджуму. Далее стоит буква каф мягкая с даммой. Ярджумуку. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква алиф. Это изхар шафауя. Получается ярджумукум ау. Далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква вау с сукуном. Букву вау произносим правильно, то есть мягко. Ау. Не ав, а ау. Далее стоит буква я с даммой. Ю. Далее стоит буква айн, гортанная с касрой. Касру произносим как гортанный звук и. И эту же касру тянем в два счета за счет буквы я без огласовки, это мат-таби'и, то есть ю'i. Ю'i.
Еще раз повторюсь, эту касру тянем в два счета за счет буквы я без огласовки, это мат-таби'и. Юиду. Здесь буква дали с дамой, даму тянем в два счета за счет буквы вау без огласовки, это мат-таби'и. То есть два мадда таби'и идут подряд. Юидукум. Далее стоит буква каф мягкая с даммой. Юидуку. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква фа. Это изхар шафауя. Получается ау юидукум фи. Далее стоит буква фа с касрой. Касру тянем в два счета за счет буквы я без огласовки. Это мат-таби'и. Фи. Далее стоит буква мим с касрой. Ми. Далее стоит буква ляма. Она удваивается. Фатха приобретает оттенок я. То есть милля. Не милла, а милля. Далее стоит буква та. Она мягкая с касрой. Милляти. Далее стоит буква ха, она мягкая и на выдохе произносится. Миллатихи. Далее стоит буква мим с сукуном. Наличие сукуна над буквой мим уже говорит о том, что букву мим надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква вау. Это изхар шафауя. Получается фи миллатихим валан. Далее стоит буква вау. Букву вау надо произносить правильно, то есть мягко. Фатху не тянем. Ва. Не ва, а ва. Далее стоит буква лям с фатхой. Фатха приобретает оттенок я. То есть ва-ля. Не ла, а ля. Далее стоит буква нун. Здесь должен быть сукун, но сукун убрали. Тем самым дают подсказку, что букву нун не надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква та. Это правило ихфа. То есть в данном случае букву нун надо произносить скрыто, удерживая через нос. То есть вот так. Лан туфлиху. Далее стоит буква та мягкая с даммой. Ту. Далее стоит буква фа с сукуном. Получается туф. Туф. Далее стоит буква лям с касрой. Туфли. Далее стоит буква ха. Она гортанная с даммой. И тут, дорогие друзья, дамму мы имеем право либо тянуть в два счета и читать туфлиху идан. Либо тянуть 6 раз и читать туфлиху идан. Это мад мунфасиль. Так как это слово заканчивается на букву вау без огласовок, а следующее слово начинается на букву алиф с хамзой, и это мад мунфасиль. Здесь на букву алиф не обращаем внимания. Буква алиф она нужна только для правописания. Получается валян туфлиху идан. Я протянул 6 раз. Но, еще раз говорю, можно и 2 раза тянуть, и так правильно. Это мад мунфасиль. Теперь далее стоит буква алиф с хамзой и касрой. Касру произносим как мягкий звук и. Далее стоит буква даль. Даль. Она межзубная, ее надо правильно произносить. И здесь танвин фатху произносим четко, так как края танвина ровные. Это уже говорит о том, что танвин надо произносить четко. Смотрим на следующую букву. Это буква алиф с хамзой. Это изхар. Получается идан абада. Далее стоит буква алиф с хамзой и фатхой. Фатху произносим как мягкий звук а. Далее стоит буква ба с фатхой аба. И здесь по идее абадан. Абадан. Но когда остановимся, одна фатха исчезнет, другая фатха останется. И эту фатху мы должны тянуть в 2 счета за счет алифа без огласовок. Будет мат-таби'и. То есть абада. Но если вы решили не останавливаться, а продолжить, тогда, как мы видим, края танвина неровные. Абадан никак не может быть. Смотрим на следующую букву. Сейчас, одну секунду. Следующая буква это буква вау. И здесь, если вы решили не останавливаться, танвин превращается в букву вау, за счет чего буква вау удваивается, и ее надо произносить удерживая. Это из идгам с гунной будет. То есть, если вы решили не останавливаться, тогда надо читать идан абадау вакадалика и так далее. Но лучше останавливаться и читать абада. Это самый лучший вариант. Так, надеюсь, что здесь с правилами все было понятно, дорогие друзья. Теперь, как я уже заранее анонсировал, каждый из этих аятов по 3 раза прочитаю, потом 1 раз эти же аяты прочитаю, иншаллах. Так как 19 аят он большой, я буду по 3 раза читать до каждой вот остановки. То есть вот так по 3 раза буду читать, иншаллах.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قال قائل منهم كم لبثتم؟ قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم
بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذن أبدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذن أبدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا
إذا أبدا. Теперь эти же аяты один раз прочитаю. Бисмиллахир рахманир рахим. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. Садакаллаху аль-азим. Надеюсь, что здесь все было понятно, дорогие друзья. Если что-то было непонятно или какие-то у вас вопросы будут, спрашивайте в комментариях, с удовольствием вам отвечу, иншаллах. Подписывайтесь, пожалуйста, на мой YouTube канал, расскажите про мой YouTube канал всем своим близким, друзьям, знакомым, родным. Всем спасибо за внимание, всем желаю доброго здоровья, до новых встреч. Ассаляму алейкум.